Сегодня 2 мая. Солнышко светит, пригревает теплым-тепло. А в лесу птички щебечут, да? Красота. Сынулька мой и мой муж любимый подарили мне немного времени. И я решила потратить его не впустую, а позаниматься немножко спортом. Ну, спортом сказать это слишком высоко. Наверное, позаниматься зарядкой. Пройтись скандинавской ходьбой. Сейчас у меня небольшой перерывчик. И дальше начинаем активно продвигать по сосудикам кровь, толкать, питать свой организм, насыщать кислородом, питательными веществами, обновлять каждую клеточку. Хорошо в лесу. Воздух чистейший. Птички поют. Ладно, пошла я дальше. Хорошо.